Всем привет! И сегодня я буду проходить игру Метель, первую главу. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Нужно выбираться отсюда. Так, для начала нам надо найти молоток. Он спавнится в разных местах. У меня он заспавнился в этом ящике. Так, теперь нам надо разбить молотком стеклышко, за которым будет ключ. Этим ключом мы открываем коробку, в которой лежит пилка по металлу и изолента. Что-то здесь не так. Все здесь так, не переживай. Видимо, показалось. Так, изолентой нам надо заклеить провода. Затем мы можем включить панель, в которую надо ввести пин-код. Пин-код 7289. Теперь нам надо открыть дверь. Так, смотрим по ящикам и все внимательно обсматриваем. Так, смотрим вверх, и тут у нас дверца. Ее мы открываем. Твою же мать! Здесь у меня была рукоятка. Рукояткой мы открываем тиски. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так. Открываем дверь. Теперь у меня есть гаечный ключ. Гаечным ключом мы можем открутить раковину. За раковиной у нас сделанный проход. Угу. Смотрим везде внимательно. Что нам теперь тут дальше можно получить? Нам нужна отвертка. Опа, болторез. Болторезом мы разрезаем цепочку. Мы нашли сразу две вещи. Это очень классно. Мы сейчас сможем сделать кирку. Это просто прекрасно.
О, он принес ящик с инструментами. Это отлично. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Так, смотрим, что он принес. Он принес отвертку. Это хорошо. Отверткой мы открываем бачок унитаза. И тут у нас рычаг. Все, теперь мы можем проходить игру. Ставим сюда доску. Это обязательно. Включаем электричество. И включаем лифт. Твою же мать! Какого черта? Давай, давай, быстрее! Ну, живо открывай дверь. И теперь мы спускаемся. Где ты, черт возьми? Не бойтесь, он нас уже не достанет. Будь ты проклят! Кстати, старайтесь не попадаться маньяку, чтобы у вас сохранилась отмычка, чтобы мы смогли спасти эту девушку. Ну вот, мы и прошли эту главу. Всем пока.